Акцию протеста против принятия Рабского трудового кодекса. Верховная Рада сегодня пытается протащить, протащить трудовой кодекс, против которого мы уже боремся 14 лет. На протяжении 14 последних лет нам удавалось сдерживать принятие трудового кодекса. Но сегодня видим, что новая Верховная Рада которая пришла к власти под демократическими гаслами, сегодня пытается принять тот трудовой кодекс, который направлен против народа. Нас пытаются сегодня убедить, что кодекс законов о труде, по которому мы сегодня живем и работаем, он устарел. Нам говорят о том, что он был принят в 1971 году. Но все забывают, но те, кто хотят принять этот новый трудовой кодекс, забывают сказать о том, что за весь период в этот кодекс закона о труде было внесено почти 90% изменений. По сути дела, это документ, который, новый документ, который адаптирован к современным социально-трудовым отношениям. Я хочу привести пример Польши. В Польше не был принят новый трудовой кодекс, хотя там были попытки его принять. И Польша на сегодняшний день получила такое развитие. Это пятая экономика Европейского союза. А нам сегодня пытаются нас убедить в том, что мы движемся в Европейский союз и нам надо принимать новый трудовой кодекс под видом якобы каких-то изменений. Но поверьте мне, когда Украина подписала договор об ассоциации, то в этом договоре записано о том, что Украина взяла на себя обязательства не ухудшать социально-трудовые отношения и не ухудшать действия Конвенции Международной Организации Труда. Но так как мы уже слышали, те изменения, которые готовятся в новом трудовом кодексе Серьезно ухудшают и конвенции международной организации труда И действия других трудовых законов Поэтому сегодня мы должны сказать нет принятию трудового кодекса Мы сегодня должны сказать о том, что мы должны жить по тому закону По тому, закону, по тому кодексу закона о труде, который сегодня существует у Украины Мы должны сказать нет, нет нового трудового кодекса, нет аньба, аньба. हाँ जी बाबा